Сбрей нахуй брови, блядь, лесные. Бля, что за хуйня? Чё, блядь, ебали нахуй? Пошли нахуй, я залип, ёпта. Я тоже слышу стук, тут на самой глубине. И все деревья почему-то тянутся к земле. Объясните наконец, чье это лицо на мне? Почему дороги через нос всегда ведут к пизде? Но ты парень особенный, особенный как все. Немало актов половых совершено во сне. Ты будешь хуесосить осень и зализывать весне, пока костлявая рука не стукнет по спине. Достают обычно те, кто держит себя в себе. Но этот вынутый отстой достался именно тебе. Запутался косяк у твоей бабы в бороде. Из чего же сделан тот, кто не тонет в воде? Ты родился в городе, где правит серый цвет. Но длинный хвост замаскирует крылья, понял или нет? И правда тут твоя нужна, как импотенту миньет. Стукнуть настучать, дай мне правильный ответ. Снег, слово забыто, будто во сне над метелью. Стучатся мысли ко мне, время уносит метели. Где висим, где веселье, нота веселья на лицах. По кругу зелье дымится, пускай душа будет чистой. Я не позволю избиться с пути местами, где вредно пройти. Сами себе кузнецы и творцы, создатели ярких моментов. Чувства без масок на растерзание. Похуй, значит так быть и должно. А мне бы просто убиться в говно сейчас и забыть обо всем. Просто тут жить каждым днем. Музыка лечит, она навечно останется здесь. Выше носы, это смерть. Кто карабкается, пусть даже в поте лица. С подошвы стирает, сжав кулаки, вышибаем из дрянного свинца. Выбор есть смазаться, но не жить в ожидании конца. Открой там походу, стучится вера в себя.